старайся не углаживаться. Хорошо? И махать ей тоже не надо сильно. Мам, а полностью все дерево красить? Ну, нет, только до штучки. Вот до вот этого места. Ага, поняла. И хорошенечко, все, весь ствол промазан. Поняла. До земли, хорошо? Угу. Все, в другую сторону сейчас заходи. Ой, главное себя не... Я сейчас налью тебе в какую-нибудь чепашку, уж осторожно, не пролей. Давай. Смотри, чтобы не лилось. А ты туда вовнутрь отряхивай. Прям доверху, доча. Мам, я вот эти стороны маленькие покрасила. Угу. Светулечка, получается у тебя тоже? Да, у меня... Нравится? Да, я все прикольно. Это очень легко. Да? Да. Ну ты маленько у меня подпростила. Давай. Вот большой, Ксюша. Вот. Я пошла там эту группу искать. Иди сюда. Тебе поцеловать хочу. Ой, что такое? Ты что-то придумал, я тебя боюсь. Ай, да ты мой хороший, где ты на дрова? У нас в огороде растут. Вот здесь не у соседей? Нет. Ой, ты поди в зеркало-то посмотреть, поросенок, ты вся в звездке. Я все спрошу. Все, хватит на сегодня уже травы, мама уже устала. Я тебе завтра помогу. А сливу мы, да, забыли? Да, сливу, но у нас сложно. Ну потом. Давай поставим куда-нибудь. У нас вот такие... Мама, ты уже делаешь, да? Да. Давай я тебе сейчас чуть-чуть ниже спущу. Остатки остались, надо куда-то же их захватить все. Да. Мама, надо еще будет сливу докрасить, если звездка останется. Я не знаю, почему я называю это звездкой. Это звездка. Давай я тебе... Сними, какая Ксюша чистая. Сними, мне не надо снимать. Я такая чистая. У меня чистее. Мама, чище, да? Ну ты вообще чистая. Я чистая ушко-поросушка. Да, я забуду. Я все в повар, который буду готовить сам. Сейчас умыться сначала надо. Я сейчас баню затоплю, потому что... Да. Надо отмывать обязательно. Сейчас Ксюша сделает большую чашку салата. Сейчас пару. Разогреет суп. Все, не снимайся тут. Мамочка. Не, ну я буду снимать. Красиво же. Мам, ну ты не спочи. Ну что, вот поди, Ксень, что музыку не видели. Вот такие цветочки я маме подарила. А они колокольчики, походу. Что не ходят? Мама, они такие вкусные. Иди и показывай, что ты побелила. Сейчас покажу. Да. Поближе подходи. Сейчас покажу то, что я побелила сама. Это белила вот. Света. Я там белила я. Я сейчас подойду. Вот, это Ксюша белила. Ну, мы еще много белили. Вот там. И вон там мама. Вот. Вот здесь это мама всю траву выщипала. И такая куча цветов. И травы. Потрогаем. Ты не трогай, мама говорит, что там могут быть эти клещи. Клещи.
кукика. Ей осталось сливу. То есть не сливу, а... А сливу она добелила. Добелила. Черешню добелить еще? Не, а, ну да. Я маленько поработала, девчонки поработали. Мам, понюхай. Пойдем посмотрим, что вы там. А говорят, виноград белить не надо, дочь. А я не знала. Не трогай его. А я уже белю. Не знаю, тетя не сказала, белить виноград не надо. Грушу побелили, молодцы. Но мам, виноград понюхай. Не надо. Это виноград не белила, она ой, как вкусно пахнет. Моя штучка закончилась. Ой, я же белая. А что ж ты так налила-то, господи? Блин, я вся белая. Поставь ведерки, дочь, вот туда, вот к этому. Вот туда. Я вот, мама, подумала... Надо кисточки помыть, пойти мне. Мама, вот я подумала, чуть-чуть покрасила и подумала, а может, вообще не надо брать виноград? Ну вот, виноград, оказывается, не надо белить. А может, и надо, бог его знает. Мама! Пойдем в огород туда унесем. Кисточки я сейчас помою. Мама. Вот она моя хозяюшка, да, доча? Любишь делать салатики? Да. Я знаю. Ты руки хорошо помыла? Хорошо. Умница. А я уже хочу. Ты уже, звезда моя, устала? Да. Мама сегодня тебя пахать заставила, да? Нет. А я нет? Вообще не устала. Мам, так хотя и вон ты плохо лицо помыла. Вот здесь-то, да? Вот здесь это, да? Мамуль. Вот здесь-то что, ребеночек? А ты вообще не помыла. Я знаю. Вот цветы как и стоят, как и стояли. Эти цветочки мне сегодня ребеночек подарил, да? Да. Вот молодец. Убери вот эту бумажку, выкинь с подоконника. И что там рядом лежит? И куклу тоже тут убери. Ага. Ей там не место. Ксюша делала для нее наряд просто. Вот. А вот еще какие мы цветы растим. Да, и это мы с тобой в землю высадим. Да. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. А я все белая. Красота. И пишите комментарии. Ты меня еще не видела. Все, всем пока.